Привет! И бойцу
Были версты, а в горелые в пыли этот день мы приближали как могли. Этот день победы. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. У пограничников особые законы. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. Умеем мы без промаха стрелять, а дома ждают наши милые девчата. И письма нежные над шлюхами, а нам еще у нас зеленые погоны. И мы с тобой, дружок, огонь. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. Героя великая отечественная! Ура! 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 Ой, а смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. И в обиду я увидел, что с собой не позвала. А смуглянке, молдаванке часто думал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Каждый воин, парень бравый, смотрит соколом в строю. Породились мы со славой, славу добыли в бою. Солдаты, в путь, в путь, в путь, а для тебя, родная, есть почта полевая, прощай, труба зовет, солдаты, поход. Пусть враги запомнят это, негрозимо говорим. Мы прошли, прошли с собой полсвета, если надо, повторим, солдаты, путь, путь, путь. Для тебя, родная, есть почта полевая, прощай, труба зовет, солдаты, поход. И без виз прошли, и без виз. Солдат вернется, ты только жди, пускай далеко твой верный друг. Любовь на свете сильней разлук. Товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. А солдат попьет кваску, купит эскимо, никуда не торопясь выйдет из кино. Карусель его фанчит, музыка звеня, и в запасе у него останется полдня, останется полдня. Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девочки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала.
далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, я вахту не в силах стоять, сказал кочегар кочегару. Огни в моих топках совсем не горят, котлах не держать больше пару. Огни в моих топках совсем не горят, котлах не держать больше пару. Все. Выкинь. А у кого? На высокий, на берег крутой выходила на берег Катюша. На высокий берег крутой. Великом Великой Отечественной войны! Ура! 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 Ну, можно слава советской армии, добывшей эту тяжелую победу! Ура! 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 Чтоб шану героям не сдать, на вечных постах стоять, обелиски, подлях обелиски стоять. Thank you.
Посмотрите на вечный огонь. Он в сердцах беспокойных и юных. Вечный подвиг и вечная боль извинят опаленные струны. Праздник Победы, Великой Победы, это праздник всего народа, который участвовал в этой войне. Участие современных пограничников в этих всех мероприятиях – это честь и уважение к тем, кто погиб в годы Великой Отечественной войны, давая нам возможность жить, трудиться, работать, воспитывать детей своих. Это праздник, правильно говорят, со слезами на глазах. Участвовали 7 мая в городских мероприятиях, принимали сегодня участие по районам пограничники. Но в основном пограничная организация принимала участие в Жовтневом районе. Поздравления, цветы, слезы – это все дань уважения тем, кто нас защищал. С Днем Победы!